Всем привет! 5 час утра. Рано утром выехал, еду на первую избушку, ребят. На рыбалку. До вечера там буду. Остановился, чтобы показать, ребят. Помните, я прошлые походы здесь тоже катался, вот тут. Там хорошие места. И тут участок такой вот сырой был, непроходимый. Лужи, мягкая земля. А сейчас вода вон там внизу, в канаве. И показываю, что здесь все высохло. И вы не поверите, даже здесь на Жигулях у нас сосед ездил до избушки своих. Вот. Можно просто проскочить на Жигулях. Все высохло из-за того, что у нас жаркие дни были. Вот. А я здесь проезжал. Прям тут лужи были, мягко. А я тут проезжал. Кто не пропускает мои фильмы, он должен помнить. Даже уже мне писали, говорят: Олег, мы уже запомнили твою дорогу. Вот. Сейчас дальше поедем. Дорогу так я не снимаю. В принципе, ничего снимать нет. Ни одного взлета, никто дорогу не перебегал, никакой заяц. Все здорово. Едем дальше. Вот что значит жаркое лето, все высохло. Болота высохли, лужи вот эти все. Еду на трицикле. Вот смотрите. На трицикле еду. И в будни Олега я вам показывал. Сделал из ПНД 3 мм такую коробку. Вместимость вообще, ребят. Я не знаю, вот тут свободных мест просто вагон еще. Можно туда ложить. Можно сверху наложить еще. Так что он съемный сделал, вот барашки. Открутил, снял эту коробку. И все. Можно без коробки ездить, можно с коробкой. Вот. Так, в принципе, нормально. Вот только один минус. Вот этот выключателя нету для фары. Надо... Я не знаю, как, ребят, делается, но надо как-то выключатель поставить, чтобы постоянно фара не горела. В лесу он не нужен. Фара нужна, скажем, чтобы ночью там включить, выключить, а днем он просто светит, и кому он нужен. Вот, ладно, едем дальше. На квадроцикле ездили, следы есть. Все высохло. Доехали. Что там за ракорка? Примерно, наверное, неделя прошла с прошлого раза, как мы здесь с сыном ночевали. И снова здесь хорошо. Речка. О, видите, как плещется. Какая-то рыбешка здесь кормится с утра. Очень много птиц слышу. Черта летает. На елке очень много шишек в этом году и листы. Вчера даже в селе я слышал, как они летали, там много их тоже в этом году. Думаю, зимой будет их много. Будет весело. А это что за птицы? Синицы какие-то мелкие. Тоже чирикают. Дофига их.
перелетают, мигрируют с одного места на другое. Ну, вода высохла уже до максимум, минимума. Больше уже некуда. Если еще упадет вода, там рыба сварится, и это критический уровень уже. Вот. Целый день у меня в планах собрать немножко черники. В прошлый раз чуть-чуть пособрали, литр, наверное, получилось. Уберем вот это все. Немножко сложу вот эти спиленные чурки. И потом рыбалка. Вот и все. Отдыхаем. Просто от будничной суеты, просто здесь наедине с природой и отдыхаешь. Какой-то сучок зацепил. Не понял, куда он зацепился. А вот оно. Вот сюда какой-то светоотражатель нужен. С задней стороны. Производители ничего не поставили. Хотя бы один отражатель в эту сторону закрепить как-то. Или вот сюда. Посмотрим. Можно сюда, в принципе. Потому что в темноте, когда едешь, ну, чтобы был, конечно, лучше. Вот. Ну, давайте зайдем. Что там? Никого, наверное, не было. Пчелам здорово какая. Ну да, как обычно. Чистота, порядок. В избушке тепло. Прям комфортно. Все здорово. Ладно, сейчас, как обычно, костер. Чайник поставим. Выгрузимся. Взял тент. Вчера дождь был. Может, сегодня тоже будет дождь. Вот тут рыболовные снасти. Взял вот эти комбайн для сбора черники. Тут вещи. Здесь для прикормка и донки. В общем, топор возил домой. Сейчас немножко заточил. Спиннинг, удочка. И больше ничего нету. Там насос еще. Ручной, чтобы вот, ну, с собой беру всегда. Вот такие дела. Красота. Что тут еще добавить? Спокойствие. Пока охоты, ну, где-то до сентября еще будет спокойно в лесу, а потом уже в сентябре начнется шум, гам, езда, стрельба. А сейчас пока тишина. Так, яйцо взял сырое, пожарю. Его брать не стану. Салат. Это с прошлого года. Включил, ребят, свет. Немножко темно. Вот, с прошлого года из кабачков тоже надо доедать. Это все. Сейчас уже идет заготовка по-новому. Так, опарыш надо поднять. Опарыш. Здесь для съемки аккумуляторы. Заказал новый воблер. Еще не распаковывал. Честно. Не смотрел даже, что за воблер. Дорогая зараза, блин. Ну, посмотрим, как он будет работать или нет. Сразу же. Только вот один воблер взял и больше даже на спиннинг ничего не взял. Попробую вот. Вот он как выглядит. Маленький, удаленький. Может, окушки будут попадаться.
Такая расцветка интересная, конечно. Так, это сегодня надо испытать. Так, дальше взял два бич-пакета. В прошлый раз тоже брали, но так и не съели этот бич-пакет. Пускай будет пожарный. Я сам даже не знаю, что приготовлю. Сахарный песок закончился, вот привез. Дальше хлеб. Это фонарик, если до вечера буду. Дальше кукуруза. Прикормка Дуная. Вот на будни Олега на втором канале я озвучивал, что взял от Дунаева там прикормку анис. Не забывайте, подписывайтесь на мой второй канал. Будни Олега называется. Там в описании под видео всегда найдете ссылку. Там каждый день видео выкладываю. Тоже взял. И взял еще огурцы. Консервы, макароны, все у меня тут есть. Если буду готовить. Это туиса для ягод, для ягод и для этого. Также для рыбы. Вот такие крышки у туиса. Вот. Плотно закрывается. Ну и нож еще. Все, рюкзак выгрузил. Плащ тут нет. Больше ничего нет. Так, все есть, в принципе. Сегодня сейчас яйцо пожарю, как угли будут там на костре. Вот с этим салатом съем. Так, но сперва покидаю, наверное, вот этот, как он будет играть, интересно. Так, ну что, ребят, попробуем воблер. Интересно, как он. Интересно плавает, конечно. Такая вибрация от этого идет. Когда воблер тащишь, как-то он вибрирует. Ну, посмотрим. Где-то окунь есть или нету. 6 яиц. На завтрак пожарю. Быстренько. Еще посолить. На мангале сейчас такой вот жар хороший. Самое то. Позавтракаем и дальше рыбачить. Порыбачим, потом уже сходим, ягоды пособираем. Быстренько пожарится. Первое впечатление от воблера. Воблер небольшой, 4 сантиметра, наверное, только в длину. Плавает не глубоко, ныряет и плавает в левую сторону, уходит как-то. Вот. Здесь покидал, прям недалеко от избы. Вообще ни одного подхода не было. Сейчас позавтракаем и пойду к лодке. Оттуда буду рыбачить. Ну, как сказать, буду кидать спиннинг. Этот воблер. Там еще внутри воблера погремушка такая. И когда тащишь, он такая вибрация идет. Ну, чувствуется вибрация. Не знаю, что-то удастся или нет поймать. В принципе, можно еще съездить на озеро, где у меня сорвалась щука. Там прошлую рыбалку. Можно там попробовать. Здесь сложу вот эти остатки. Потом приеду на УАЗике, пилу привезу. Короче, тогда допилю, также сложу. Сразу лучше допилить. Я об этом говорил, что под снегом ковыряться неприятно. Лучше сразу сделать. А вот эта береза может даже в любой день, если на трицикле приеду, он мне пригодится.
Хорошие дрова. Вот когда бесхозно лежит древесина, лес вот этот, хочется заготовить. В то же время дров-то уже достаточно. Ну, запас жопы не дерет. Пускай лучше будет. Лучше сейчас не полениться, заготовить. И зимой уже не надо возиться с дровами. Заготовкой. Зимой неудобно. Сейчас на УАЗике привез. Может, возможно, еще привезу сухие дрова, если понадобится. Сырья, наверное, думаю, достаточно будет. Это на зиму хватит. В лютые морозы не езжу. Эта беседка, как помните, я строил и поставил на фундамент там обычные полчурки на углах. Сейчас я уже начал, ну, как бы уже цемент залил я. Просто мне надо привезти и приподнять домкратом эту чурку, убрать туда цементные вот эти заготовки поставить. И 100 лет будет там стоять. Вот. А как ни крути, вот древесина там гниет. Хоть смола дольше, конечно же, как сказать, не гниет, но время быстро летит. Через 20 лет уже все меняется. Вот это амбар, старый наш дом, вот окно где вот было. Он стоял у нас, когда ставили мы сюда, он стоял на чурках. Но на ножках, я имею в виду. Потом ножки начали гнить, тоже плахи ставил. Ну, пока до земли не доходит, я не трогаю, но тоже со временем придется все менять. Поменяем. Ну, вот риск, конечно, это возможно даже и на амбар прилетит. Ничего не поделаешь. Яичница готовится. Вроде угольки есть, но что-то жару маловато, что ли. Давайте кучу соберу. Сейчас быстро там он зажарим его. Если будет рыба, можно еще и рыбу пожарить. Но рыба, как сказать, она в реке, не так легко его поймать. Короче, пью чай, я уже наелся. Открыл тетрадь, а тут запись 9.08. В общем, тут были гости. Приезжали рыбаки, местные наши, с нашего села. В общем, отблагодарили за избушку. Говорит, хорошо, что каждый раз можем заходить там, отдохнуть. И написали, что постоянно смотрят мои фильмы и снимай, говорит, дальше. Вот, спасибо за такой отзыв, за избушку, отдохнули и все остальное. Я всегда рад всем гостям. Конечно, пусть отдыхают, пусть живут, но когда я приезжаю, ну, мне самому хочется быть одному. Так что, когда меня нету, тут пусть живут и живут, жили и дальше будут жить. Двери открыты. А когда вот, скажем, я приезжаю, я уже буду один. Так что многие даже подписчики как бы просятся, говорят, съездить на избушку, там побыть на природе. Я прямо говорю, всем отказываю. Я люблю одиночество. Я люблю один побыть. И мне никто не нужен. А изба открыта. Пусть отдыхают. Чайник, котелок, дрова, все есть. Можно там вскипятить чай, побыть, там
отдохнуть или от дождя там спрятаться. Без проблем. Так что вот такая запись. Давно уже никто не писал. Обычно заходят, может, отдыхают, ночуют. Я даже и не замечаю. Вот я пришел, я сразу озвучил, что никого не было. А нет, тут были люди. И в порядке все оставили, что я даже и не заметил, что кто-то был. А бывают, люди отдыхают, конечно, тоже. И сутки, вторые, третьи. Потом, уходя, все убирают, подметают. Но мусор оставляют у печки. Они даже мусор не убирают. Там совок есть, ведро, печку там мусор убрать. Это же не сложно. На территории там быстренько там, если там нагадил, где-то какой-то пакет отлетел от стола, там оставить. Это надо все убрать. Но, к сожалению, зимой обычно очень много рыбаков приезжают на таежные речки. И вот после них остается действительно хлам. Бессовестно живут, оставляют бутылки, консервные банки, ничего не убирают, не подметают. Дрова колят в предбаннике, щепки. Ну так разве делается? Ну вообще беспредел. Это неуважение хозяев избы, там, ну их сами как свиньи живут. Наверное, даже не умеют даже подметать пол. Потому что они в жизни, может, все в семье, все эти работы делает жена, и они даже не знают, как держать вот этот метлу или щетку для пола. Вот таким гостям я не рад. И никто из наших охотников не рады. Вот такие дела. Если вы в гостях, то имейте совесть, что там сложно там подмести, убрать. Это не сложно. Таким гостям не рады. А кто вот убирает за собой, порядочные люди, это нормально. Пусть отдыхают. Но надо знать меру. Не то, что вот вы приехали в избушку и неделю там живете, сжигаете дрова, это тоже неправильно. Вы в избушку приехали, скажем, на одну ночь, там переночевали и все, извините, едете дальше. А не то, что вот вы заселились и живете как дома, там, как хозяин. Нет, это уже тоже беспредел. Это избушка для ночевки. Вы попали в ситуацию сложную, там переночевали. Или просто там на одну ночь там переехали, переночевали и дальше. Наглеть не надо. Вот. Это моя, как сказать, я сам не наглею и не люблю наглость. Вот такие дела. Если, скажем, в избушке, вот были случаи, в избушку я приезжаю, ну, людям некуда ехать, уезжать, скажем, вечером или еще. Конечно, они со мной ночевали, а на утро уже освобождали избушку. Все. С утра уже вы доберетесь в любую избушку там или домой. Это без разницы. Такие дела. Но люди разные. Есть совестные, есть бессовестные, наглые и нормальные. И это было и будет всегда так. Сейчас, ребят, еще по трициклу пару слов. Ну, кому интересно, послушайте. Уже на носу осень. Ночные заморозки, утренняя прохлада. И вот сегодня я ехал на трицикле, вот едешь, и лобовой вот напор ветра, начинаешь остывать.
Первое дело, что я сделаю для осенних походов, это лобовое стекло поставлю. У меня как бы для мотособаки, который покупал, делал, я это съемно сделал тоже. Оттуда я сейчас сниму, сюда поставлю. И чтоб был. Лобовое стекло нужно. Это первое. Второе. Вот колени мои. Колени тоже остывают сильно. По ветру. И, скажем, если легко одет, вот, ну, прохладно, холодно. Писали: Олег, покупай защиту вот сюда, которая на мотоциклах вставляется. Вот смотрите, вот отсюда, вот если посмотреть, у меня вот колени вот так, удобно сидеть вот так. Здесь двигатель, получается, вот тут вариатор, и колени в стороне. Представляете, вот в стороне. Покупные, они вот так вот где-то стоят, вот тут. Это не вариант, ребят. Это не вариант. Если только, скажем, вот поперек что-то поставить, и здесь вот так, вот тут. Но это уже потеряется вид. Вид уже будет не такой красивый, как сейчас. Вот, так что наколенник это сразу я говорю, что пока делать ничего не стану насчет наколенника. Или вот, если вот сюда как-то сделать, вот тут, ну тоже все будет торчать некрасиво. Некрасиво. Лучше надо что-то придумать из одежды наколенник. Вот это вариант. Если есть какие-то предложения, пишите. Я читаю ваши комментарии. Что и съемный, ну вот видели, я зимой езжу, я теплые штаны сделал с молнией. Осенью я буду ездить в болотных сапогах. Ну, в принципе, там болотные сапоги, можно там что-то и подложить. Вот такие нюансы. Потихоньку, помаленьку немножко рассказываю, что доработать. Что еще? Вот лобовое стекло. Лобовое стекло вот я поставлю вот сюда. Прям он лучше, красивее станет даже. Как-то вот интереснее станет. Наколенник поставлю. Уже вид потеряется. Вот сегодня я трико одевал. Одевал трико. И когда ехал, мне было чуть-чуть прохладно. Даже перчатки пришлось одеть. Потому что утром прохладно было. Вот. И вот сюда я поставлю вот лобовое стекло. Он невысокое, наверное, 70 сантиметров. У меня голова будет торчать, но вся грудь будет защита хорошая. Так что посмотрим, если сделаю, увидите уже в следующих фильмах. Как будет время, я этим займусь. Это недолго. Это просто недолго сделать. Быстро все получится. Уверен. Сварочные работы я умею делать. Так что делов там ерунда. Вот. Но в остальном пока все.